Представьте себе актера, который однажды проснулся знаменитым, его имя звучало из каждого окна, и его лицо украшало афиши по всей стране, а миллионы зрителей считали его своим героем. Он покорил сердце не только талантом, но и тем особенным светом, который излучал с экрана. Однако за этим светом скрывалась глубокая, почти невыносимая тень. Спустя всего несколько лет его забыли, словно он никогда не существовал. Из кумира поколений он превратился в человека, чье имя вспоминали с вопросом: а что с ним стало? Одинокий, обманутый, разбитый. Его жизнь напоминала пьесу, в которой судьба сама стала режиссером и автором самых горьких поворотов. Он мечтал о семье, о простом человеческом счастье, но сталкивался с предательством. Искал любовь, а находил пустоту. Шел по жизни, словно по тонкому льду, временами уверенно, временами с болью в каждом шаге. Все изменила одна случайная встреча. Она могла бы стать спасением, могла бы подарить ему опору. Но была ли это настоящая надежда или лишь последний мираж перед финалом? Вопрос остается открытым. Потому что история Сергея Иванова — это не просто биография актера, а подлинная драма, полная взлетов, разочарований, верности, утрат и молчаливого крика о помощи. Почему человек, ставший символом молодости, энергии и веры в лучшее, исчез, когда, казалось, его путь только начинался? Почему рядом не оказалось тех, кто мог бы поддержать? Эта история не оставляет равнодушным, потому что она про каждого из нас. Про то, как легко потерять все. И как, даже стоя у самой грани, человек может сохранить свет в душе. Он запомнился зрителям своей искренней игрой, особым теплом и харизмой. Но за кадром шла совсем иная борьба, невидимая, но не менее реальная. Его звали Кузнечиком по его незабвенной роли в фильме, который стал классикой советского кино. Но сам Сергей был куда больше, чем просто актер одной роли. Его жизнь, полная неожиданных поворотов, была куда более драматичной и многослойной, чем любой сценарий. Сергей Петрович Иванов родился 22 мая 1951 года в Киеве. Он появился на свет в интеллигентной и уважаемой семье. Его отец, поэт Петр Федорович Иванов, был человеком творческим, тонким и глубоко образованным. Мать Жанетта Михайловна занималась лингвистикой и преподавала в университете. Она отличалась строгостью, но в ее строгости всегда чувствовалась забота. Дед Сергея был известен как автор учебника по украинскому языку, в семье царил культ образования, культуры и тонкого эстетического восприятия мира. Детство Сергея было спокойным, теплым и наполненным вдохновением. Родители старались дать сыну все лучшее, мечтая, что он продолжит их научный или литературный путь. Возможно, видели в нем будущего филолога, профессора или писателя. Но Сергей с ранних лет проявлял живой, независимый характер. Он умел завоевывать симпатии, был легким в общении, искренним и, несмотря на застенчивость, очень обаятельным. Ему было важно идти своим путем. И хотя он уважал родителей, он не мог и не хотел жить их мечтами. После школы он сделал выбор, который определил его судьбу. Он поступил в Киевский государственный институт театрального искусства имени Карпенко-Карова. Это стало шоком для семьи, особенно для отца, который был уверен, что сын пойдет по научному пути. Но Сергей настоял. Он хотел пройти этот путь сам, без протекции, без помощи, только своим трудом и талантом. И уже на вступительных экзаменах он поразил комиссию. Его природная харизма, умение держаться на сцене, внутренний свет — все это сделало его заметным сразу. Один из преподавателей, известный режиссер Николай Мащенко, позже вспоминал, что в нем было что-то от молодого Леонида Быкова, такой же светлый взгляд, такая же искренность и внутренняя легкость, с которой он вживается в образ. Сергей умел создавать вокруг себя атмосферу тепла. И это стало его визитной карточкой, как в жизни,
так и на экране. Уже во время учебы Сергей начал сниматься в кино. Его заметили. Первые роли в фильмах «Зазуляк», «Звезды не гаснут», «Семья Коцюбинских» стали удачным стартом. Его игра была свежей, искренней, зритель чувствовал правду в каждом кадре. Но настоящий успех, настоящая слава пришли позже, и благодаря одному человеку. Это был Леонид Быков. В начале 70-х он работал над фильмом, которому суждено было стать легендой «В бой идут одни старики». Быков долго искал актера на роль молодого, наивного, но светлого и самоотверженного пилота по прозвищу Кузнечик. Первым кандидатом был Владимир Конкин, уже известный по роли Павки Корчагина. Но тот отказался. Он сказал, что роль Кузнечика — это роль слабого, неудачника. Быков разочаровался. Но именно тогда появился Иванов. Он прочел сценарий и твердо сказал: «Это моя роль. Никто не сыграет Кузнечика лучше меня». Он не просил, он заявлял. Быков был поражен и дал ему шанс. И не ошибся. На пробах Сергей Иванов буквально вжился в образ. Его Кузнечик был живым, настоящим, со страхами, сомнениями, но с настоящей душой. Он не играл, он был. Зрители влюбились в него мгновенно. После премьеры фильма Сергей проснулся знаменитым. Его узнавали на улице, его обожали. Он стал символом, героем, лицом поколения. Но слава — это не только любовь публики. Это еще и испытание. С этим испытанием он столкнулся лицом к лицу и не всегда выходил победителем. Настоящие трудности только начинались. Но об этом чуть позже. Этот герой, хоть и несколько наивный, но невероятно искренний, стал символом молодежи, которая, несмотря на свою неопытность, решается на важный шаг в жизни. Кузнечик стал олицетворением поколения, а его роль осталась в памяти зрителей как одна из самых трогательных и настоящих. После выхода фильма Сергей Иванов внезапно стал знаменитым. Его лицо стало узнаваемым по всей стране, а режиссеры начали активно приглашать его для участия в своих проектах. В тот период можно выделить такие фильмы, как «Рожденные революцией», «А и Б», «Шли солдаты», «Архимеды» и «Дачная поездка сержанта Цыбули». Однако одной из самых ярких и заметных работ стала роль Лария в спектакле «Дни Турбиных», где Иванов воплотил образ мягкого и романтичного героя, за что получил восторженные отклики зрителей. Несмотря на всенародную любовь, Сергей оставался скромным и искренним человеком. В отличие от многих коллег, он не стремился к роскоши или внешним атрибутам славы. Для него важнейшими были искусство и те эмоции, которые он мог подарить зрителям. Конец 80-х годов с распадом Советского Союза стал временем трудностей для киноиндустрии. Студии закрывались, финансирование сокращалось, что стало серьезным ударом для многих актеров. Сергей не стал исключением. Его популярность начала угасать, а роли становились все более однотипными. Этот период стал настоящим испытанием для актера, но он продолжал искать свое место в новом мире. Личная жизнь Сергея также не обошлась без трудностей. Уже в юности он проявил независимость, решив жениться на своей школьной любви. Однако этот брак оказался недолгим. Молодые люди не смогли справиться с трудностями жизни, финансовыми проблемами и учебой. Это было болезненно для Сергея, так как он воспринимал этот брак как важный шаг, но столкнулся с его разрушением. Годы спустя Сергей встретил свою вторую жену, балерину Валентину. Она была яркой и амбициозной, но, как оказалось, не готовой жертвовать своей карьерой ради семьи. Сергей же мечтал о традиционном семейном укладе, где он был бы добытчиком, а его жена — хранительницей очага. Это различие в их взглядах на семейные ценности приводило к постоянным конфликтам. Валентина много гастролировала,
а Сергей часто оставался дома один, что способствовало его одиночеству и внутренним переживаниям. Вскоре он начал злоупотреблять алкоголем, чтобы заглушить эти чувства. Конфликты перерастали в серьезные проблемы, которые заметили близкие и друзья. Но Сергей не любил делиться подробностями своей личной жизни, часто отказываясь признавать, что его второй брак оказался неудачным. Этот союз продолжался 7 лет на грани распада, пока Валентина не ушла от него. Это был тяжелый удар для Сергея, совпавший с кризисом в его карьере. Он чувствовал себя одиноким и никому не нужным, а период после развода стал одним из самых темных в его жизни. Алкоголь стал его утешением, но не мог избавить его от внутренней боли. Именно в этот момент судьба вновь подарила ему шанс на счастье. Сергей познакомился с Ларисой, женщиной, которая изменила его жизнь. Их встреча была случайной. Иванов зашел в бухгалтерию педагогического института, где работала Лариса, и сразу же был очарован ее мягкой красотой. Однако завоевать ее сердце оказалось не так просто. Лариса долго игнорировала его попытки ухаживать. Тогда Сергей обратился за помощью к своей сестре, и вскоре отношения начали развиваться. Лариса стала тем человеком, который принес в жизнь Сергея гармонию, о которой он так долго мечтал. В 1990 году они поженились, а вскоре у них родилась дочь Маша. Это стало для Сергея настоящим чудом, и он буквально светился от счастья. Рождение дочери помогло ему отказаться от алкоголя и стать внимательным и заботливым мужем и отцом. Каждый день он приносил домой цветы, подарки и делал все, чтобы окружить свою семью теплотой и любовью. Семейное счастье вдохновило Сергея на творческое возрождение. Он стал пробовать себя в новом амплуа, снимая авторские проекты. В конце 90-х годов он создал исторический цикл передач, который оказался успешным. Сергей вновь почувствовал вкус жизни и стал не только актером, но и режиссером. Однако судьба распорядилась иначе. В 2000 году его сердце внезапно остановилось. Ему было всего 48 лет. Этот трагический случай стал шоком для всех, кто знал Сергея. На пике семейного счастья и в разгар творческих планов его уход оставил пустоту, которую невозможно было заполнить. Сергей Иванов был не только выдающимся актером, но и человеком с невероятно добрым и чутким сердцем. Его друзья вспоминали, что он всегда был готов прийти на помощь, даже в самые трудные моменты своей жизни. Он старался не обременять других своими проблемами. Встреча с Ларисой принесла ему покой и гармонию, которых он так долго искал. История Сергея — это рассказ о человеке, который пережил немало трудностей, но сумел сохранить в себе свет и доброту. Его жизнь напоминает нам, что даже после самых темных периодов можно найти свет и начать все заново. Его творчество и пример продолжают вдохновлять тех, кто помнит его и ценит его вклад в искусство. Когда я впервые увидел Сергея Иванова на экране, это был как луч света. Он играл так искренне, что казалось, перед тобой не актер, а живой человек со своими страхами, мечтами и надеждами. Образ кузнечика прочно врезался в память, но только позже я понял, насколько эта роль перекликалась с его реальной судьбой. Сергей был актером, который не играл. Он жил на экране. Его персонажи были настоящими, потому что он вкладывал в них частичку своей души. Он не кричал о своих талантах, не искал славы, а она сама пришла к нему. Но, как это часто бывает, свет софитов не способен осветить внутреннюю тьму, с которой человек остается один на один. Для меня история Сергея Иванова — это трагедия, спрятанная за улыбкой. Его обожали миллионы, но мало кто догадывался, какую цену он платил за то, чтобы быть тем самым кузнечиком. В жизни он, возможно, тоже хотел летать, как его персонаж, легко и свободно, с верой в лучшее. Но слишком часто его крылья подрезали.
Особенно поражает, сколько боли он пережил в личной жизни, одиночество, разочарование, разбитые надежды. Все это словно слеплено в один узел, который он пытался развязать снова и снова. И несмотря на это, он не ожесточился, не озлобился, а наоборот, искал тепло и любовь, надеясь, что все еще может быть хорошо. Мне кажется, в нем была удивительная сила. Не сила воли, как принято считать, а сила души. Даже в самые трудные моменты он находил в себе мужество продолжать. В этом его настоящее геройство, не на экране, а в жизни. Не каждый способен улыбаться, когда внутри все рушится. Когда читаешь о нем, складывается ощущение, что он был человеком света. И этот свет притягивал людей. Его любили друзья, ценили коллеги, уважали даже те, кто не разделял его взглядов, потому что он был искренним, и в этом, наверное, заключалась его главная сила. Он не притворялся, каким бы уязвимым это его не делало. Меня особенно тронуло, как он пытался построить семью, как старался, как хотел быть не просто актером, а мужем, отцом, настоящим человеком. Эти детали делают его живым, настоящим, родным. Кажется, он просто хотел быть счастливым, как и любой из нас. И когда, наконец, в его жизни появилась Лариса, я почувствовал облегчение. Хотелось верить, что после всего, что он пережил, он наконец-то нашел свой дом. Его счастье с женой и дочерью — это не просто красивая глава в биографии. Это доказательство того, что даже в самом уставшем сердце может снова зажечься огонь. Именно поэтому его уход так болезненно воспринимается. Слишком рано, слишком внезапно, когда, казалось бы, все начало налаживаться, когда он был полон идей, надежд и творческих замыслов. Уход на подъеме — всегда трагедия, особенно когда речь идет о человеке, который заслуживал долгой, спокойной, счастливой жизни. Для меня Сергей Иванов — это символ тех актеров, которые жили не ради славы, а ради смысла. Он не гнался за вниманием, не строил карьеру на скандалах, не стремился к роскоши. Он просто хотел делать свое дело честно, искренне, по-настоящему. Судьба распорядилась жестоко, но в то же время дала ему шанс на счастье, пусть и короткий. И, может быть, именно это делает его историю такой пронзительной. В ней есть и свет, и боль. В ней нет фальши. Это не голливудская сказка, а настоящая человеческая жизнь со всеми ее потерями и победами. Я благодарен ему за то, что он был, за то, что он оставил после себя, его роли, его доброта, его открытость. Все это не исчезло. Оно продолжает жить в памяти тех, кто его знал, и в сердцах тех, кто видел его на экране. И это, пожалуй, и есть настоящее бессмертие. Мы часто говорим о том, как важно не забывать своих героев. Сергей — именно такой герой, тихий, скромный, но очень сильный. Он не строил из себя легенду, но стал ею, потому что жил честно. Я верю, что его история может стать уроком для всех нас, уроком сострадания, терпения, умения любить и не сдаваться. И пусть это прозвучит пафосно, но я считаю, что такие люди, как он, делают этот мир лучше. Иногда мы слишком поздно начинаем ценить тех, кто был рядом. История Сергея Иванова — напоминание об этом, о том, как важно замечать, слышать, поддерживать, пока не стало поздно. Он показал, что даже упав, можно подняться, что даже пройдя через предательство и одиночество, можно снова стать счастливым. Его жизнь была недолгой, но она была настоящей. А это, в конечном итоге, самое главное. Спасибо, Сергей, за то, что ты был, за то, что ты есть в наших воспоминаниях, на наших экранах, в наших сердцах. Пусть твой свет никогда не угаснет.